Көрермендер, бүгінгі тікелей эфир тақырыбына жалпыға бірдей декларациялау және мобильді аудымдардар. Бүгінгі спикер Мемлекеттік кірістер комитетінің Хасенова Гүлден Сейдахметқызы, жеке тұлғалардың табыстарын әкімшілендіру басқармасының бас сарапшысы сөз сөйлейді. Добрый день, уважаемые участники прямого эфира. Сегодняшняя тема посвящена всеобщему декларированию и мобильным переводам. Сегодняшний спикер является Хасенова Гүлден Сейдахметовна, главный эксперт управления администрирования доходов физических лиц Комитета государственных доходов. Сегодня нам расскажет, можно сказать, даже продолжить тему, добавить что-то новое, ответить на ваши все вопросы, которые вы напишите нам. И и обязательства, то есть все, что мы нажили своим непосильным трудом. И вторая декларация – это в последующие годы, начиная со следующего года, как сдали декларацию. Вот, к примеру, в этом году сдают третий этап, в этом году сдают 250-ю форму. Необходимо отражать в декларации об активах и обязательствах. Это в первую очередь недвижимое имущество, которое находится за пределами Республики Казахстан. То есть я сейчас назову 4 вида имущества, которые необходимо указывать только то, что находится за пределами Республики Казахстан. Это движимое, недвижимое имущество. Допустим, у вас в Турции есть квартира, либо там в Эмиратах недвижимость какая-то, в России там земельный участок, скажем. Если у вас есть такие активы и недвижимость, необходимо указывать в данной декларации. Та недвижимость, которая находится на территории Республики Казахстан, являетесь правом собственника, который в Республике Казахстан, указывать в данной декларации не нужно. Поскольку у нас есть интеграция со всеми госорганами, в случае необходимости они нам предоставляют такие сведения, поэтому мы как бы облегчили налогоплательщикам при заполнении то, что есть в Казахстане, чтобы не указывали. Следующий вид активов, который необходимо указать, это транспортные средства, суда, яхты, пароходы, самолеты. Если у вас есть прицепы какие-то, тоже зарегистрированы за пределами Республики Казахстан. То транспортное средство, которое зарегистрировано у нас в Казахстане, скажем, вы проживаете здесь в Астане, а у вас там недвижимость или транспортное средство зарегистрировано в Алмате там, или в Караганде, либо в Актау, там указывать не нужно. Только то, что зарегистрировано за пределами Республики Казахстан, скажем, там в Армении, в России, там, в Румынии или еще где-то.
Вот такое транспортное средство, суда, яхты, пароходы, необходимо указать в данной декларации. Следующий вид активов – это банковские счета, зарегистрированные за пределами Республики Казахстан в иностранных банках, если в совокупности они превышают 1000-кратный размер МРП. Допустим, у вас в той же России, скажем, 100 тысяч рублей, в турецком банке, скажем, у вас там $1000, в швейцарском банке у вас там 1000 евро. Если все это в совокупности превышает 1000-кратный размер МРП, необходимо указать в данной декларации. Здесь следует еще отметить, на заметку себе возьмите, что государственным служащим нельзя иметь счета за рубежом, за исключением особых случаев. Какие же это особые случаи? Это если, допустим, государственный служащий, работник МИДа, допустим, он работает в посольстве, дипломатом, либо сотрудник откомандирован там, на год, на 2, скажем, командирован на другую республику, получает, естественно, там зарплату, они обязаны указать. Либо государственные служащие и приравненные к ним лица поехали на лечение, на учебу. В таких случаях они имеют право открывать счета за рубежом. Но здесь будет, следует здесь вот запомнить, что если простым гражданам, физическим лицам в совокупности 1000-кратный размер, если больше 1000 МРП совокупности, то здесь независимо от суммы, даже если у него 0 на счету, нету ни одного тенге, ни одного цента, ни одного доллара, но есть счет за рубежом, необходимо указать в данной декларации. Следующий вид активов – это доля участия в уставном капитале в иностранном государстве, зарегистрированном в иностранном государстве. Вот эти вот 4 вида активов, которые необходимо указать то, что находится за пределами Республики Казахстан. Остальные виды активов, которые я сейчас буду перечислять, это независимо от того, в Казахстане или за пределами, необходимо указать в данной декларации. Первое – это доля участия в жилищном строительстве. Ну, скажем, например, вы вложились в какую-то недвижимость, жилье, и вам говорят, что в 2025 году, во 2 квартале сдадут этот дом, и у вас есть такой договор. Необходимо указать в данной декларации. Это независимо в Казахстане или за пределами Республики Казахстан. Следующий вид активов – это инвестиционное золото. Ну, возможно, кто-то свои активы держит в инвестиционном золоте. Следующий вид активов – это объекты интеллектуальной собственности авторского права. Допустим, вы пишете стихи, у вас сборник стихов, вы выпустили, написали книгу, написали картину, у вас авторские права, что-то изобрели, научные какие-то труды. Если все это у вас запатентовано, все это зарегистрировано, вам необходимо указать в данной декларации. Следующий вид активов – это наличные деньги, если не превышает 10-тысячекратный размер МРП. На сегодняшний, вернее, сейчас дают по состоянию на 31 декабря 2023 года минимальный расчетный показатель у нас 3450 тенге, поэтому наличные деньги не должны превышать 34 миллиона 500 тысяч. Свыше вы имеете право хранить деньги где угодно, но в целях администрирования мы можем взять только сумму, которая не превышает 10 тысяч МРП. Следующий вид активов – это другое имущество по желанию самого физического лица. Что же подразумевается под другое имущество? Это может быть, допустим, дорогостоящая картина, либо предметы антиквариата. Допустим, у вас есть картина Пикассо, может быть, досталась по наследству, либо вам подарили такую картину, она стоит там несколько миллиардов, возможно. Либо у вас там досталось от
бабушке колье дорогое с бриллиантами, печатка. Это может быть и породистое животное, какое-то, допустим, дорогой скакун, породистая кошка, эксклюзивный инструмент какой-то, скрипка, допустим, там Страдивари, если у вас есть, пианино какое-то. Ну, вот такие, если инструменты есть, эксклюзивные предметы антиквариата, вам необходимо их оценить у любого оценщика до сдачи декларации. И если оно превышает за 1 единицу 1000 МРП, необходимо указать в данной декларации. Я говорю необходимо, но оно по желанию самого физического лица. В дальнейшем я вам расскажу, почему это все-таки желательно указывать, поскольку мы будем ежегодно сдавать потом 270-ю форму, и если вы будете покупать дорогостоящее жилье, там нужно будет расписывать источники расходов на приобретение этого жилья. Следующий вид активов – это ценные бумаги и цифровые активы. Ну, возможно, кто-то купил там ценные бумаги когда-то в 2000 году и забыл, там 2-3 акции купил, Казмунайгазовский или Телекомовский забыл. Поэтому нужно посмотреть на сайте, есть центральный депозитарий, есть ли у вас акции, то есть перед тем, как сдать декларацию, необходимо вообще подготовиться, все это посмотреть тщательно. Потому что есть такие случаи, когда забыли, что у них есть такие акции, ценные бумаги, цифровые активы, и они потом сдают дополнительную декларацию. Так, следующий вид активов. Ой, я, в общем-то, все перечислила, кажется, ничего не забыла. Вот эти вот виды активов, которые необходимо указать в данной декларации. Все сведения указываются по состоянию на 31 декабря 2023 года. Срок сдачи декларации у нас до 15 сентября 2024 года. Тут бы хотелось, вы знаете, много вопросов вот еще приходит, конкретизировать по 3-му этапу, кто все-таки вот сдает. Вот руководители филиалов и представители, они не представляют в этом году декларацию, поскольку филиалы не являются юридическими лицами, согласно Гражданского кодекса, по-моему, это 43-я статья Гражданского кодекса, они не являются юридическими лицами, поэтому руководители филиалов и представительств будут сдавать на следующий год. Но декларацию сдают индивидуально предприниматели, руководители, даже те, которые приостановили свою деятельность, либо являются бездействующими налогоплательщиками. Это также можно будет посмотреть на сайте КГД, если они бездействовали, приостановили, у них все равно будет обязательство по сдаче декларации. Способы представления декларации – это можно сдать 2 способами: на бумажном носителе и в электронном виде. На бумажном носителе можно сдать по месту жительства. Вообще все декларации сдаются по месту жительства. Допустим, вы проживаете, скажем, в Караганде или в Таразе, а прописаны здесь в Астане, в Алматинском районе, то при сдаче декларации вам необходимо указывать код налогового органа Алматинского района города Астаны, то есть по месту прописки, по месту жительства. На бумажном носителе можно, придя в явочном порядке в органы госдоходов, либо в ЦОН, либо по почте. Ну, возможно, так получилось, что вы не электронно не смогли. Последний день уже, допустим, интернета там нету, ни на бумаге. Физически вы не можете прийти. Можно сдать через почтовое отделение. Но почтовый штемпель должен стоять не позже, чем 15 сентября. Если вы сдадите позже хотя бы на 1 день, 16 сентября, то предусмотрена административная ответственность. То есть вам придет сразу же уведомление. И согласно Кодексу об административных правонарушениях,
На первый раз предусмотрено у нас предупреждение согласно 272 статьи, но при повторном течение года уже предусмотрены штрафные санкции, это 15 МРП. Декларацию можно сдать, я сказала, еще в электронном виде через кабинет налогоплательщика с помощью ЭЦП ключа, через мобильное приложение ЕГОВ Мобайл, Мульдер, ЕСАЛК Азамат. Сейчас добавилось еще Каспий КЗ через Халык банк, Центр Кредит банк. То есть способов очень много, мобильных приложений тоже много. Они все на сегодняшний день отлично работают. Можно сдавать, даже сидя дома, данную декларацию. Если, допустим, вы что-то все-таки забыли, потом вспомнили, что вы, допустим, не указали там недвижимость или долю участия в жилищном или какие-то ценные бумаги, то можно сдать дополнительную декларацию. Согласно 48 статьи Налогового кодекса, у нас срок исковой давности 3 года, вы имеете право сдать дополнительную декларацию. Дополнительную декларацию в течение 3 лет вы имеете право корректировать первоначальную свою декларацию. Последующие годы вы сдаете декларацию 270 о доходах и имуществе. Эта декларация, в этом году там изменения у нас дошли, то есть в прошлом году те, которые первым-вторым этапом вошли в всеобщее декларирование, они уже в этом году сдают очередную. Те, которые вторым этапом первоначальную, а госслужащие, которые первым этапом вошли, они уже очередную декларацию сдают, то есть не первый год. И вы помните, что мы в прошлом году сдавали, когда 270-ю форму, там указывали зарплату, пенсию, кто получает, допустим, банковское вознаграждение, то в этом году у нас уже изменения, согласно 634 статьи Налогового кодекса, эту строку уже убрали, то есть доходы, получаемые, которые мы получаем от налогового агента, декларации уже указывать не нужно. Остались только доходы, полученные подлежащие налогообложению самостоятельно. Ну, то есть, допустим, вы сдаете в аренду квартиру, ну, скажем, условно так, за 100 тысяч, и в течение года, вот, допустим, у вас 1 200 000 делается. Вот эти 1 200 000 вам необходимо указать в данной декларации, и 10% от этого дохода, то есть самостоятельно облагается, необходимо уплатить бюджет, подоходный, индивидуальный подоходный налог. Ну, вкратце, в принципе, вроде как все сказала, способы представления, куда сдают, как сдают, что указывают. Если есть какие-то вопросы, то я, в принципе, готова. Но еще по мобильным переводам хотела это. Потом уже перейдем к вопросам. Пару слов про мобильные переводы, поскольку это сейчас тоже актуальная тема, очень много вопросов приходит. Вообще хочу сказать, что мобильные переводы, они предназначены для переводов между физическими лицами, они предусмотрены. Допустим, я вот динар у вас заняла там 5000 тенге, вы мне перекинули, я вам тоже там дала вот в таких целях. Или, допустим, мать, отец там ребенку своему там на проезд, буфет куда-то там, да, между родственниками, либо там на бата собирает, там, ну, возможно, в школе, там, на что-то. То есть они предусмотрены не с предпринимательской целью, а просто для переводов между физическими лицами. Но для чего вообще вот эти проверки пошли? Потому что, к сожалению, сейчас предприниматели очень часто используют мобильные переводы при своих предпринимательских целях. Допустим, они продают что-то и говорят: переведите вот мне. Продуктовый магазин, например. Продуктовый магазин пошел и говорят: вот мне на мобильный там переведите, там, или какие-то услуги, да. Пришли какие-то услуги, там, допустим, оказали, и мобильные переводы. Нет, для этого, для предпринимателей предусмотрены другие эти специально для предпринимателей, там, допустим, те же фискальные чеки, кассовые аппараты, через этот QR
расходы, которые вот необходимы. То есть это должно фиксироваться. А сейчас мы хотим все это вывести из тени, да, из теневой экономики. Вот это, поскольку многие предприниматели скрывают свои доходы, поэтому могут не указать. Ну, ни для кого не секрет, что сейчас многие ведут двойную, тройную бухгалтерию. Поэтому налоги надо платить. Наверное, все знаете вообще, для чего эти налоги собираются, куда они идут, эти налоги. Вот благодаря нам, благодаря вам, налогоплательщикам, налоги, они идут на строительство дорог, больниц, школ и так далее. Поэтому от каждого уплаченного налога как бы зависит, тоже сейчас вот везде идут у нас по Казахстану потопы, из бюджета выделяются вот эти деньги даже. Эти деньги идут пенсионерам на пенсию, на соцпособие, те, которые вот получают, инвалиды. Поэтому, не думайте, что налоги это вот куда-то там в сторону ходят, то есть от каждого из нас, от каждого налогоплательщика зависит вот то, что мы вот, если не скрываем доходы, это как бы на развитие нашего Казахстана. На развитие нашей республики, нашего Казахстана. То есть на будущее, вот что жили лучше, чем больше налогов мы собираем, тем больше будет процветать Казахстан. А под критерии мобильных переводов попадают те физические лица, которые, допустим, в течение 3 месяцев подряд получают переводы более 100 и более переводов. Вот только такие критерии, если они подпадают под эти критерии, то их уже будут администрировать. Да. Получается, от 100 лиц в течение 3 месяцев. Да, от 100 разных лиц в течение 3 месяцев. Вот только такие вот попадают под критерии. Остальные там их камерали, рассматривать никто не будет. То есть под эти критерии. Спасибо большое, Гульден Сейдахметовна. Давайте мы продолжим наш прямой эфир, перейдем к вопросам, чтобы наши зрители получили ответы. Вот поступил первый вопрос. Если у физического лица есть банковская ячейка, и там лежат деньги свыше 34 миллионов тенге, нужно ли их отражать? Вообще то, что в банке есть, в принципе, нам все банки 2-го уровня, у нас есть интеграция, они нам предоставляют такие сведения, если у них на счете. Но если это в ячейке, то его можно как другое имущество отразить, как другое имущество. Если он не указывает как наличные деньги, допустим, он может указать как наличные деньги, что у него есть, потому что он в любой момент может пойти и снять, оно в ячейках, это не то, что на банковском счете. Либо как другое имущество по желанию самого физического лица может отразить. Да, кстати, вопрос по желанию. Вот вы ранее, когда рассказывали данную тему, вы говорили по поводу картин, авторские права. Это же по желанию, да, если они хотят отразить Да, совершенно верно. Это по желанию самого физического лица. Дело в том, что, смотрите, когда мы будем сдавать 270-ю форму, она ежегодная у нас будет. Допустим, у меня годовой доход составил, скажем, 25 миллионов, да? А я приобретаю на следующий год, скажем, жилье там за 50 миллионов. Естественно, возникнет вопрос, на какие средства вы приобрели, если у вас доход составил всего 25 миллионов. И я должна расписать источник покрытия расхода. То есть я говорю, вот 25 миллионов – это мои собственные средства, то, что я вот за год вот получила. Потом я говорю, допустим, у меня 10 миллионов – это пенсионные выплаты. У меня на счету в банке лежало 5 миллионов. Вот я добавляю. Потом говорю, я декларировала декларации, там, скажем, наличные деньги, у меня там 5 миллионов было, вот я их добавила, и у меня было другое жилье. Другое имущество. Скажем, у меня было там колье, которое там несколько каратов досталось там от бабушки. Я его либо заложила в ломбард, взяла деньги и добавила на это жилье, я должна это расписать, либо я его продала, это колье. Я указала как другое имущество. Либо там у меня картина была, я ее задекларировала, я продала и добавила на
покупку этой Да, квартиры. Ту сумму, которую я не смогу документально подтвердить, будет изыматься налог в размере 10% от той суммы, которую я не смогла. Которую Которую я не доказали, смогла да, объяснить документально откуда. подтвердить. Поэтому, если у вас есть такое имущество дорогостоящее, то Желательно его показать, желательно да? его указать, конечно, поскольку время еще есть, позволяет, поэтому Хорошо, показать. спасибо большое. Далее, следующий вопрос. Если человек, физическое лицо, работает на какой-нибудь иностранной фриланс-бирже, либо просто по контракту с иностранной компанией и получает выплаты в валюте, каким образом рассчитывать и декларировать налоги? Можно разъяснить порядок действий, что делать обычному человеку в данном случае? Ну, обычному физическому лицу, да, если он не относится к первому, второму, третьему этапу этапа всеобщего декларирования, то у него будут обязательства по сдаче декларации четвертым этапом со следующего года, с 1 января 2025 года. Но в 2025 году он сдает декларацию об активах и обязательствах, то есть это вхождение во всеобщее декларирование, там указывают только активы и обязательства. А тут речь идет о доходах. Доходы мы будем указывать в 270 форме, это с 26 года будет сдавать. Но если он уже сейчас получает доходы, то предусмотрена форма декларации 240-я. 240-я форма, которая сдается до 31 марта. Допустим, он получил в этом году доходы такие, да, он должен сдать на следующий год с 1 января до 31 марта он должен сдать 240-ю форму и уплатить 10% от суммы этого дохода. Налоги уплачивают в течение 10 дней с момента, как сдал декларацию. Если срок до 31 марта, то есть до 10 апреля, он должен уплатить эти налоги. В связи с введением всеобщего декларирования, когда в 270-й форме будет тоже эта строка «Доход, получаем налогообложение, подлежащий налогообложению самостоятельно», он может уже указывать это в 270-й форме и также указывать доход, который получил. Естественно, если он получает в валюте, то он переводит ее в тенге. У нас, поскольку все в Казахстане в тенге, все переводится и уплачивает 10% от суммы дохода, который он получил. А вот доход, который он получил, вы говорите, переводит в тенге, а курс он какой берет, на какую дату? На ту дату, когда он получил доходы. Допустим, если вот в этом году, и когда будут звать на следующий год, значит, в этом году берет курс, да? Спасибо. Так, следующий вопрос. Учредитель ТО не резидент, живет в России. Как ему сдать декларацию? Его жена также живет в Российской Федерации, не может получить ИИН и ЭЦП удалено. Не работает удаленное получение. Он также не может получить ЭЦП, не работает на ЕГО в получении ЭЦП в другой стране. И почему они должны декларировать имущество в Российской Федерации? Вопрос. Это разве законно, если они заработали на него в России и там платили налоги? Все учредители и директора ТО, не резиденты, возмущены тем, что резиденты РК свою квартиру не декларируют, значит, а им надо все декларировать, все, что находится в их стране, резидентство. Они считают, что это нарушение их прав и финансовой тайны. Вопрос, конечно, такой интересный, большой. Ну, хочу сказать, что, во-первых, тут никакого нарушения нету. Если иностранный гражданин является учредителем юридического лица, которое зарегистрировано в Республике Казахстан, и он получает доходы из источника Республики Казахстан, во-первых, у него уже тогда должен быть ИИН, если он зарегистрирован как учредитель или руководитель. ИИН у него есть. По поводу супруги. В этом году у нас внесены поправки, и нерезиденты, они будут освобождаться от сдачи декларации. Эти поправки уже утверждены, поэтому их вот несут. Возможно, это будет ретроспективно, потому что очень много вопросов таких было.
А по поводу декларирования у нас то, что у них находится за пределами республики, допустим, в Российской Федерации в данном случае, в налоговом кодексе написано недвижимое имущество зарегистрировано за пределами Республики Казахстан. Поэтому то, что у нас здесь вот есть в Казахстане, мы не декларируем, а то, что за пределами, в данном случае, если у него есть обязательства по сдаче декларации, а у него в Российской Федерации недвижимость, то ему необходимо это указать тоже в декларации, но это не значит, что мы будем это облагать налогом. Он будет облагаться налогом в той республике, где он проживает и где эта недвижимость зарегистрирована. Он просто ее для сведения это указывает. Отражает декларации наши. Да, и хочу сказать, что первоначальная декларация, она не подлежит администрированию. То есть все, что у вас есть, то, что вы накопили, то, что вы в первоначальной декларации указали, это своего рода как бы точка отсчета. То есть от этой декларации мы отталкиваемся. Поэтому облагаться она налогом у нас в Казахстане не будет. Он просто для сведения. Отразит ее, да? Просто отражает для сведения, поскольку он получает доходы из источников Республики Казахстан. Даже если является не резидентом сам. Да, правильно? он же получает же здесь доходы, поэтому здесь нету никаких как бы преград. Да. И вот, чтобы уточниться, что получается в этом вопросе вот супруга данного человека, она не сдает декларацию, правильно? Ну, видите, в этом году сделали, раньше вообще можно было, доверенное лицо мог получить ЭЦП-ключ, мог получить ИИН, но в Министерстве юстиции внесены поправки, и нужно, чтобы физически сам лично присутствовал, да? лично присутствовал при получении ЦП-ключа, при получении ИИН. Поэтому, раз нет такой физической возможности, мы вот предусмотрели такие изменения в кодексе, внесли поправки, поэтому нерезиденты, они будут освобождаться от сдачи декларации. Хорошо. Спасибо. Так, еще один вопрос. Я пенсионерка из Астаны, получаю только пенсию, на мне ничего не числится, живу только на пенсию. Почему я должна сдавать декларацию пустышку? Почему не возьмете мои данные с ЕНПФ и Минсоцобеспечения или в ЦОНе согласно ИИН? На мне не имеется ведь никаких доходов, кроме пенсии. Ну, здесь хочу сказать, что вообще всеобщее декларирование – это обязательно для всех, начиная с 18-летнего возраста, то есть совершеннолетних, достигшие 18-летия, они все обязаны сдавать декларацию, и в том числе пенсионеры. Поскольку у нас всеобщее декларирование, ну, цели, задачи – это вот обеспечение справедливого налогообложения, совершенствование социальной политики. Вот для этого мы хотим вот это вот вывести борьба с коррупцией, с теневой экономики. Вот это. Кто-то получает, вот как она говорит, одну только пенсию, а кто-то в месяц получает, допустим, зарплату 5 миллионов. Поэтому мы хотим вот это вот все, как бы, чтобы все вошли в эту систему всеобщего декларирования, а в дальнейшем в 2025 году она обязана в любом случае сдать эту декларацию, поскольку это обязательно, это 42-й шаг, 100 конкретных шагов. И поэтому в декларацию, это всеобщее декларирование войдут все, и в том числе пенсионеры. Но от дальнейшей ежегодной декларации, если у нее кроме пенсии не будет никаких доходов, скажем, она получает только пенсию и все, и больше ничего, тогда она будет освобождаться от ежегодной декларации. А возможно, у нее есть, она пенсионерка, да, но может у нее за рубежом есть какая-то недвижимость, может быть, ей дети подарили недвижимость, поэтому она должна будет все равно задекларировать входную декларацию, войти в систему, и тогда мы уже будем видеть, да, что у нее ничего нет. Возможно, у нее есть предметы каких-то антиквариата, возможно, у нее есть та же кошка или инструмент, который она, может, у нее наличные деньги есть, которые она копила, собирала.
Возможно, она потом захочет купить что-то, допустим, тот же автомобиль или дом там дарит. Поэтому в систему всеобщего декларирования она войдет, сдаст 250-ю форму, и потом, если у нее не будет никаких уже доходов, кроме пенсии, она будет освобождаться. Освобождена, да? Будет освобождена. А это уже формула утверждена, что такие лица будут освобождены, или это в разработке? Это все рассматривается, но ее уже должны вот со дня на день принять уже, что вот, потому что на следующий год все равно все будут 250-ю форму сдавать, это с 26-го года. В 26-м году, возможно, они первоначальную сдадут, и если кроме пенсии ничего не будет, потом то уже будут они освобождаться, будут освобождаться. Да? Я думаю, к этому времени уже вопрос этот окончательно решится точно. Ну, я думаю, что и дальше мы продолжаем наш прямой эфир и будем дальше его анонсировать и рассказывать. И вы уже в дальнейшем узнаете конкретно, утверждена, рассмотрена данная форма, да, то, что вот по пенсионерам будут ли они сдавать дальше или нет. Хорошо, вот знаете, вот такой вопрос задают еще государственные служащие. Если вот сейчас они не отражают ни доход, да, вот если они, допустим, не сдают квартиру, а просто будет пустая декларация, есть ли смысл ее сдавать дальше? Вот как в таких случаях? Ну, госслужащим есть смысл сдавать, поскольку мы привязаны к закону о противодействии коррупции госслужащие, поэтому даже если пустую, мы будем сдавать. Обязаны сдавать. Мы обязаны сдавать. Остальные простые граждане, физические лица, они вот будут, допустим, кто-то только на пенсию живет, кроме пенсии никаких доходов нету, либо несовершеннолетний, 18 лет, он студент, кроме стипендии у него нет, а то, возможно, и даже стипендию не получает, да, вот который учится не на гранте, либо, допустим, инвалид, кроме пособия, ничего не получает. Такие будут освобождаться. А государственные служащие мы будем сдавать, как ранее мы сдавали 230-ю форму. Так помните? и будем сдавать. Так и будем сдавать 270-ю. Если, конечно, потом что-то в дальнейшем новое не, значит, да, не будут какие-то введены, изменения, да? Поправки. Но это все требует времени. Также поступают вопросы касательно 270-й формы, о том, что если представят они ее в старой версии, когда будет утверждена новая версия, будет ли это являться нарушением, то, что сдал сейчас он в такой, и потом, когда уже срок подходит до 15 сентября текущего года сдачи отчетности. Как в этом случае быть нашим гражданам? 270-я форма, новая версия, она уже утверждена, но она требует это, но она не реализована, поскольку это требует времени, как нам уже сказали разработчики, что это не одного дня работа, оно где-то летом только будет реализовываться, поэтому на сегодняшний день вот эта форма, которая вот действовала в прошлом году, она актуальна. Законная, актуальна. Да. Сдаете, единственное, вы только не сдаете доходы, полученные от налогоагента, остальное все также заполняете, сдаете. Если статус стоит принято, все. Значит, декларация сдана. Поэтому абсолютно нет у вас повода для беспокойства. Да. Да. Хорошо. Еще также такие бывают вопросы, когда вот лица поступают на военную учебу, да, вы помните, как-то был такой вопрос, что сдают декларацию они свою, потом вот, когда наступает их время сдать вот эту 250-ю форму, будет ли она первоначальная или очередная, как вот в таких случаях им быть? Да, вот по военнослужащим у них есть свои требования, да? Свои требования, правила. Закон по военнослужащим. Те, которые поступают на учебу, они уже несут воинскую обязанность, какие-то сдают присягу, и они уже автоматически становятся как обязанными лицами. Военно обязаны, поэтому их заставляют сдавать декларацию. Если они сдали 250-ю форму, вошли в систему всеобщего декларирования, то потом при окончании, уже когда они поступают на государственную службу, допустим, на должность какую-то там, то они сдают как кандидаты на госслужбу, допустим, там, на должность какую-то, и сдают очередную декларацию. Если же они автоматически там переводятся на, допустим, как рядовые сотрудники,
они будут сдавать 270-ю форму. Вот вошли в систему всеобщего декларирования, на следующий год 270-ю и продолжают сдавать декларацию. Но это касается не только военнослужащих. Если, допустим, простой рядовой сотрудник или, допустим, кто-то был индивидуальным предпринимателем и потом идет на госслужбу, или простой рядовой сотрудник идет на другую работу и на повышение, допустим, на какую-то должность, они уже сдают как кандидаты на должность и сдают очередную декларацию. 250-ю. Хорошо, спасибо большое, Гульдин Сейдахметовна. Что бы вы хотели добавить в данном эфире? Может, какой-то вопрос мы здесь не озвучили, вам приходят вопросы, письма поступают, на которые вы даете ответы? Что бы вы хотели сказать для наших? Ну вот очень много вопросов было по поводу вот этой новой формы 250-й, указывать или не указывать. Мы с вами на нее ответили. И были вопросы вот по именно нерезидентам. Да, это было очень много вопросов ранее. А еще вот был такой еще вопрос по поводу, если в банках мы берем кредиты, мы отражаем их в декларации? Нет, дебиторская кредиторская. Ой, я упустила же дебиторскую кредиторскую задолженность. Хорошо, что вы это думаете, что-то вроде бы это. В декларации об активах и обязательствах необходимо указывать дебиторскую кредиторскую задолженность, нотариально заверенную. При этом кредиты в банках отражать в данной декларации не нужно. У нас, видите, такой менталитет в Казахстане, когда мы занимаем у кого-то деньги, допустим, даже мы друг друга заняли, да, мы же не бежим там к нотариусу нотариально заверять, вот Динара, давай заверь-то. Ну, сведение всеобщего декларирования, если вы занимаете крупную сумму денег, то необходимо ее нотариально заверить, поскольку дебиторская кредиторскую задолженность указывайте в данной декларации, если только она нотариально заверена. Либо есть там расписка, она тоже есть, но должна быть нотариально заверенная. Но решение суда, то само собой, если есть решение суда, тоже оно правомерно, вы указываете в данной декларации. Но опять-таки тоже, когда 270-ю форму вы сдаете источник покрытия расходов, допустим, вы купили там автомобиль дорогой, Майбах, скажем, будете расписывать источник покрытия расходов, вы можете тоже сказать, что вот этот Динара у меня заняла деньги и вернула, допустим, вернула, да, и в декларации я это отражала, добавила на покупку дорогостоящего, допустим, автомобиля. А вот как быть нашим предпринимателям? Они тоже задаются вопросом, что мы вот сдаем декларацию, допустим, если у него режим, специальный налоговый режим упрощенной формы, то 910-ю форму, да, и тут вот пришел период их предоставлять декларацию всеобщего декларирования, доход, как они отражают? Ну вот смотрите, всеобщее декларирование, вот эта форма 250, она предусмотрена только для физических лиц, не для индивидуальных предпринимателей, не для юридических лиц. Это декларация об активах и обязательствах физического лица. У индивидуальных предпринимателей, те, которые занимаются, скажем, как вы сказали, упрощенной формой 910, это по своей предпринимательской деятельности, они как сдавали, так и сдают. Это в полгода один раз они сдают эту форму, уплачивают налоги. И все. То есть предпринимательскую деятельность нельзя смешивать с этой декларацией об активах и обязательствах, о доходах и имуществе. То есть это разные виды декларации. Индивидуальный предприниматель может быть простым физическим лицом и может быть индивидуальный предприниматель. Как индивидуальный предприниматель у него своя отчетность, свои сроки сдачи декларации, свои формы. А эту декларацию он сдает один раз и все, и забывает про нее. То есть здесь он указывает свои активы и обязательства, то, что у него на нем лично, как на физическом лице, есть. Все понятно, спасибо. И еще раз нужно сделать акцент на то, что те, кто сдают 250-ю декларацию, что она в будущем не подлежит администрированию, поэтому вы можете смело отражать в ней то, что у вас имеется. Правильно я понимаю? Да, совершенно верно. Хорошо. Ну, я думаю, на этом наш прямой эфир мы завершаем. На вопросы, поступившие в прямом эфире, мы ответили. Вам большое спасибо за такой богатый материал и хорошие ответы. Спасибо, до свидания. Спасибо, до свидания.